Тема нашего видеомоста, который соединяет три площадки – Москву, Брюссель и Лондон, следующая. Евразийский союз на направлении интеграции. В начале октября этого года премьер-министр России Владимир Путин изложил идею создания Евразийского союза в одной из своих статей. Евразийский союз – это межгосударственная структура с более тесной координацией экономической и валютной политики, в которой должен в итоге трансформироваться таможенный союз, объединяющий сейчас в себе три государства постсоветского пространства – Россию, Белоруссию и Казахстан. Публикация Владимира Путина вызвала большой резонанс и не только в России, но и за ее пределами. На Западе, в частности в Европе, многие политологи, журналисты увидели создание Евразийского союза, попытку возродить Советский Союз. И сегодня с нашими уважаемыми гостями, экспертами в Москве, Брюсселе и Лондоне мы будем говорить о том, что же такое Евразийский союз, каковы его цели и задачи, как он будет взаимодействовать с Европейским Союзом и с другими интеграционными структурами. Вопрос на самом деле непростой, потому что контуры нового интеграционного проекта, импульс обсуждения которого был задан известной статьей Владимира Владимировича в газете «Известия», так вот, контуры этого нового проекта только формируются. И мы видели, что последовательно высказали свои суждения о том, каким быть Евразийскому союзу Владимир Путин, Александр Лукашенко, и буквально вот сегодня появилась статья Нурсултана Назарбаева. Если сопоставить эти три текста, то мы видим, что в них есть, скажем, на 80% общий подход к тому, что Евразийский союз – это неконфликтное, взаимодополняющее интеграционное объединение, рассчитанное на развитие взаимодействия в трех плоскостях – экономическом, гуманитарном и в сфере безопасности. Но есть расхождения, которые определены тем, что, конечно, Минск, Москва и Астана далеко не во всем видят будущее евразийской интеграции одномерно. Есть определенные расхождения, есть еще не до конца понятые мотивы, почему именно сейчас, вот в данный конкретный момент, российское руководство придало такой мощный идеологический импульс новым объединительным трендам, которые воплощены в идее таможенного союза, единого экономического пространства, ну и теперь в чем-то большем, что некоторые называют Евразийский экономический союз, а некоторые просто Евразийский союз, опуская термин экономический. Я могу дать только свою версию, почему эта идея появилась именно сейчас. Ну, во-первых, потому что в России идет подготовка к большому избирательному циклу. Пройдут выборы в Государственную Думу, а в 2012 году уже определился кандидат-фаворит, который, скорее всего, вероятно, вернется в качестве президента России. Речь идет о Владимире Путине. И на самом деле в Кремле достаточно давно ходили разговоры о том, что на новый избирательный срок нынешний премьер России пойдет с прорывной идеей. Я, честно говоря, думал, что это будет некий социальный проект, что-то вроде антипрохорова, когда разворачивались в России известные политические баталии летом этого года. Но оказалось, что на Старой площади и в Белом доме решили иначе. На новый президентский срок Путин идет с глобальной для постсоветского пространства интеграционной идеей. Что это будет? Это будет большой проект. Проект, который будет объединять успешные государства. То есть Евразийский экономический союз – это союз успешных государств, к которому могут примкнуть. Это не, так сказать, размышления эксперта, а это уже реальность, поскольку Киргизстан входит в таможенный союз. Так вот, к нему могут примыкать в той или иной форме и те страны, которые сейчас экономически не дотягивают до уровня России и Казахстана, наиболее успешных государств на постсоветском пространстве. Таким образом решаются две задачи, на мой взгляд. С одной стороны, для российской политической элиты четко формулируется новая идея. Мы становимся центром притяжения в экономике, безопасности и социокультурной сфере для тех стран, которые готовы с нами взаимодействовать и сотрудничать. Причем в двух форматах. Первый формат – это самый тесный, самый близкий уровень интеграции. Пока это Москва, Минск, Астана и Бишкек. А остальные подключаются постепенно, поэтапно к этому интеграционному проекту через определенные каналы взаимодействия. Ну, например, через зону свободной торговли, которую на последнем встрече глав правительств
вошло 8 государств из числа стран Содружества. Для того же Бишкека или, допустим, для Душанбе вхождение в этот проект означает, что из категории несостоявшихся государств, как некоторые эксперты стремятся, так сказать, наклеить ярлыки на эти государства, центральноазиатские страны, возможно, другие регионы постсоветского пространства получают возможность почувствовать сопричастность к некому более успешному, более значимому интеграционному образованию. Ну, что-то вроде как отношения между странами Восточной Европы и ядром Евросоюза. Это не возрождение Советского Союза по одной простой причине. У России нет ни ресурсов, ни, на мой взгляд, лично достаточной политической необходимости к тому, чтобы восстанавливать неоимперию. Но есть возможность, скажем так, увеличить и потенциал, и ресурсную базу возможностей для того, чтобы быть более конкурентоспособными. Не вижу, как это возможно назвать объединение успешных стран. Что успешно в Беларуси, это диктатура, никто не хочет с ней вести дела, никто из ее ближних соседей. Это не успешные страны. С одной стороны, это отчаянная попытка России брать какой-то блок, чтобы, так сказать, как-то решать свои отношения с Китаем. А с другой стороны, есть серьезные внутренние проблемы в России. И будут выборы, мы знаем, кто будет выиграть эти выборы, как будут решаться проблемы уже летом. России огромные проблемы, нужно модернизироваться, нужно решать проблемы с коррупцией, вступать в ВТО и быть успешной экономикой. Это приоритеты. Россиян беспокоит инфляция, места рабочие, безопасность, уровень инфляции. Евразия это не так серьезно. Спасибо, господин Кэмерон. И точку зрения я хотела бы получить от нашего лондонского гостя. Господин Джуда, что вы думаете по поводу интеграционных процессов на постсоветском пространстве? Воспринимаете ли вы Евразийский союз серьезно или же нет? Пожалуйста. И мой взгляд, и общая точка зрения – это скептицизм. Ну, на самом деле, сначала такие спокойные ожидания, с учетом предыдущих попыток объединения, и сейчас это попытка в связи с предстоящим президентством. Вот эта зона свободной торговли, которая была объявлена недавно, и несмотря на все эти фанфары, вот есть текст, не был перенаправлен в Европейский Союз или ключевые торговые партнеры. Это меня заставляет думать, что либо совсем согласия нет полного, либо там очень большой переходный период или исключение, то есть он не тянет на соглашение на зону свободной торговли. И таможенный союз, очень много разочарований в Лондоне в связи с возможным вступлением и возможностью вступления России в ВТО, несмотря на большую зону согласия. И, конечно, Беларусь далеко от вступления в ВТО, от членства в ВТО. И если смотреть на перспективы Евразийского союза, надо понять, что это пока только серия заявлений, статей, довольно туманных. И с точки зрения того, что произошло, даже сам Путин сказал, что пройдет там 15 лет, большой длительный процесс, перед тем, как мы увидим развитие Евразийского союза. Следует разделить два момента. Действительно, момент экономический и момент идеологический. Дело в том, что действительно было правильно замечено, что Путин, Владимир Владимирович Путин, идущий как бы в качестве кандидата в президенты, он пытается, конечно, сформулировать какую-то новую идеологию для России. И поскольку его, в общем, позиция была всегда позиция, попытка как бы некоего консенсуса, обнаружения консенсуса, создания, как часто говорят, путинского большинства, то он ищет определенные модели, позволяющие соединить какие-то определенные либеральные идеи, в первую очередь экономические либеральные идеи, ну и определенную какую-то подать их в определенный консервативный, традиционный для России
идеологической оболочки. Вот Евразийский союз — это прекрасная форма для такого синтеза, потому что, с одной стороны, несомненно, это абсолютно либеральное, в самом, так сказать, определенном смысле этого слова, образование, основанное на идеях свободной торговли, о чем здесь уже было сказано, основанное на идее свободной миграции, в том числе открытых границ, открытых для рабочей силы и для товаров. И в этом смысле это, в общем, вполне воплощение английских экономических идей времен викторианской Англии. Вот. Очень похоже на то, что, собственно говоря, наверное, было реализовано вот, в 90-е годы в Северной Америке, а именно объединение НАФТА. Вот. А с другой стороны, конечно, для многих россиян и для многих жителей Казахстана слово «евразийство» ассоциируется, ну, вот, с какой-то попыткой обнаружения России, Казахстаном и, возможно, Белоруссией какой-то особой идентичности. Я не хочу говорить слово «цивилизационный», потому что оно не очень значимо, да, не очень понятно, что мы вкладываем в это слово. Ну, по крайней мере, какое-то вот соотнесение себя с тем пространством, в котором мы живем, а именно пространством, расположенным между Европой и Азией, то есть, собственно, евразийским пространством. И действительно, в этом смысле это очень мощная идея. Она мощная, мне кажется, для россиян в первую очередь. Россияне, естественно, испытывают определенное психологическое чувство утраты, связанных с разрывом определенных экономических, культурных и жизненных связей между нашими народами. И я думаю, она в той же степени притягательна для многих, в том числе экономически притягательна для многих жителей, как мы говорим в России, ближнего зарубежья. Потому что для многих этих жителей, в том числе для жителей Средней Азии, это возможность перебраться в Россию и в другие, и, допустим, в Белоруссию, связанная с просто трудовой миграцией. Для производителей, скажем, белорусских товаров это возможность попасть на российские рынки и так далее и тому подобное. Поэтому это, конечно, совершенно ничего общего не имеет с Советским Союзом, потому что Советский Союз основывался на как раз совсем других экономических принципах, на принципах плановой и распределительной экономики. Вот. Но, с другой стороны, конечно, это некоторая форма такого психологического залечивания ран, связанных с распадом СССР. Что касается, может ли Россия или не может себе такое позволить, ну, с точки зрения каких-то высоких идей международного права, это вообще разговор, мне кажется, не очень серьезный. Россия все себе может позволить, и, естественно, может позволить экономическую интеграцию с своими соседями, и трудовую интеграцию, и так далее. Что касается российских ресурсов, конечно, проблемы действительно есть. Здесь действительно есть проблемы для самих россиян. Для России важно сделать так, чтобы экономический, этот Евразийский союз не был слишком для них обременительным. То есть, чтобы это был взаимный интерес. Потому что, я думаю, как раз главным оппонентом Евразийского союза может быть определенные силы такого экономического национализма в России. И для того, чтобы Евразийский союз был действительно мощным образованием, способным улучшить экономическое положение самих россиян, необходимо, мне кажется, проведение серьезной, разумной экономической политики, индустриальной политики. Часто вот говорят о новой индустриализации в этой связи. Мне кажется, это неотделимо от идеи Евразийского союза. Необходимо совмещать эти вещи, тогда действительно Россия сможет делиться как бы со своими соседями в каком-то взаимовыгодном положении.